Всем приветик, давно не виделись. По названию видео вы уже поняли, что сегодня будет. Так что, не забывайте про телеграм-канал, ссылка в описании, подписаться и поставить лайк, пожалуйста. Ну и мы быстренько начнем видео. Всем приятного просмотра. Короче, как вы поняли, сегодня будет фестиваль косплееров, и конечно же, я сделала косплей на Мику. Этот косплей красивый, офигенный, милый, шедевр косплея от бога, и сейчас вы увидите, как он выглядит. А вот и он. Конечно, он не так сильно похож на Хацуне Мику, потому что некоторые штучки я добавила, некоторые не похожи, но мне кажется сойдет. А саму идею фестиваль косплееров не моя идея. Это идея другого ютубера, СГС. И этот фестиваль будет похож как на видео про айдолов, и празднуем 100 подписчиков. Так что вы поняли. То есть мы будем опять еду брать, готовиться к фестивалю, составлять музыку и так далее, но сегодня я покажу плакаты для фестиваля, чтобы развеснуть по всей школе, и чтобы все пришли и посмотрели, как мы опять будем петь с Чихарой. Но чтобы купить всю еду, нам придется задонатить, так что сейчас буду донатить на 1, 2, 3. Донат произошел успешный, так что погнали тратить все на еду. Думаю, столько еды достаточно. Вообще надо бы столик какой-нибудь купить для еды, но пусть скажут спасибо, что вообще еду купила. Ладно, сейчас буду звать Чихару, и мы вместе пойдем ей одежду выбирать. Чихару жалко то, что нету одежды на Рин, а то бы я была Хацуне Мику, а ты Рин, и все бы знали то, что мы лучшие подружки. Жалко, конечно, но я не знаю, на кого сделать косплей. Так что я сделаю косплей на себя, чтобы некоторые сделали на меня косплей. Окей, пупсик. Тогда держи свои любимые ушки и свою любимую кофточку. Окей, пупс. Она уже переоделась, сейчас будем изучать музыку до 1-го левела, а потом пойдем плакаты распечатывать и клеить по школе. Сейчас мы с Чихару попоем, потанцуем, а вы посмотрите это на ускоренном времени. Мы уже с Чихару подготовили танец и песню, нам осталось сейчас плакаты повесить и типа все. Побежали в консул-класс, ведь там можно распечатать плакаты. Погнали! Постеры уже распечатанные, сейчас будем вешать их. Я уже придумала, куда повесить плакаты, так что сейчас буду просто показывать место. Повешу около мужского туалета, большинство людей проходит около его, так что думаю заметят. Еще повешу около женского туалета, потому что тут тоже много людей проходит. Еще повешу около комнаты учителей, ведь тут тоже много людей проходит. Около первой лестницы, где сидят плохие ребята, тут тоже проходит много людей.
Около второй лестницы рядом с входом школы тоже проходит куча людей. За кадром уже 11:00 и уже пришли люди, думаю, уже можно начать концерт. You can call me Miku, blue hair, blue tie, hiding in your eyes, wide open secrets, anyone can find me. Your music running through my mind, I'm thinking Miku, with you, I'm thinking Miku, with you, I'm thinking Miku, with you, I'm thinking Miku, with you. I'm on top of the world because of you. All I wanted to do is follow you. I'll keep singing along to all of you. I'll keep singing along. На этом все, мне кажется, видео как-то коротким получилось. Ну ладно, не забываем про телеграм-канал, подписаться на этот канал и поставить лайк, пожалуйста. А сейчас пойду с Чихару есть эту еду, которая еще осталась на полу. Ладно, всем спасибо за просмотр. С вами была Няша, всем пока-пока. Thank you.